В закатных лучах тот цветок не зачах. Второй вариант. В закатных лучах тот цветок не зачах. На фото девица в крещальных одеждах. Такие смущали не раз палача. Они на арене герои, как прежде. И где-то чуть ниже, а может и рядом, рыкающий лев, как орудие зла. И тешатся зрители зрелищу рады. История мира в подобных узлах. Сегодня ты станешь частичкою братства, и церковь Христова обнимет невесту. Придется мужать и за звание драться. Целуешь впервые даруемый крестик. Прошло освещение водных естеств. Вопросы отвечены правильно, кротко. Сегодня крещение высветит крест и смоет незримо грехи и пороки. Факел зажженный энергией духа, и дух в помазании сходит незримо. Пусть ревность Елены вовек не потухнет, как на аренах тогдашнего Рима. Твой путь в житиях обозначился четко. Желаю тебе благовестницей стать, поститься не стать разжиревшей теткой и сохранить свою юную стать. Нездешней походкой к ступеням купели шагнула 13-летняя дева. Крещальные строки писания пропели, как вовремя к этому место поспела. Остались мгновения и прежняя жизнь с упрямством, ошибками, непослушанием. Отрежется, смоется, свалится вниз. Они столько лет тормозили, мешали. Желаю всю жизнь быть невестой Иисуса, одежды крещальные свято блюсти. Пылать благовестием и змей не подкусит. Мы ждем киприанов и нежных устин. Факел зажженный энергии духа, и дух в помазании сходит незримо. Пусть ревность Елены вовек не потухнет, как на аренах тогдашнего Рима. Пусть ревность Елены вовек не потухнет, как на аренах тогдашнего Рима. В закатных лучах тот цветок не зачах. В закатных лучах тот цветок не зачах.